Муа! Муа! Поехала! Муа! Гнедая! Муа! Да, братцы. Нью-Йорк, Нью-Йорк. Это... Тут клиренс 11,7, у меня 12,6, но вроде пока еду. Слева от нас вы можете видеть яркий пример классицизма конца 18-19 века. Архитектор Бове. Пройдемте дальше. Посмотрите направо. Вот так приблизительно. Вот они едут. И вот таких кортежей я уже вижу. Причем с одной стороны только уже штук 30 проехало. Любовь живет на 27 этаже. Такой вот видон из угловой комнаты. Ничего не видно. Вот так вот Нью-Йорк. Люди избегают ходить по обочинам. Звенят колокола. Москва от города проходит летопись времен. Пушкинская площадь. Народ ну такой смешной, там вообще по сугробам лазят, перебегают такие вообще все это. Нелепые такие все. Господи. Вон тетя тоже видеоблог снимает, дочку снимет. Дорогу. Все, он еле как перелезает. Вон, смотрите, видите, пошли. Спарта! Спарта! Чувак вообще дрифтует неимоверно. Пытается ехать, но у него что-то почему-то не получается. Желтое знаменитое такси нью-йоркское. Штормовое предупреждение было 11 часов назад, и оно закончится в 6 утра. Не знаю, почему снег с крыш не падает. Вот это загадка для меня. И сосульки тоже. Не видел я вас. Конечно. Как в Нью-Йорке без этого? Это какой-то бздец. Машины не едут, колеса прокручиваются. Меня сейчас снегоуборочная машина прогнала. Хотя, знаете, должен сказать, что в Нью-Йорке люди приветливее, вот честно сказать. Вот реально, мужик просто, у нас бы в Лос-Анджелесе никогда так не сделали бы. Вот он убирает свой участок, но он видит, что мне тяжело по рампе ходить. И он говорит, давайте вам солью посыплю. Посыпал соль, раз, два. Тетка идет, поздоровалась, придержала дверь. Нет, здесь, конечно, может, конечно, это когда стихия, там, знаете, люди все всегда приветливее становятся. Но мне так кажется, что в Нью-Йорке все равно из-за того, что вот такая вот, знаете, вот кучность людей, как бы все в одной, как бы, такой коробке, ощущение, что ты все-таки в коллективе живешь, а не в своем доме, знаете, обособленно немножко там, как бы. Но здесь, как бы, не так лютуют адвокаты с тем, что там, знаете, прикоснулся, предложил помощь, сразу же, ой, обидели. Короче, конечно, это пипец, но жить можно, жить можно. Этот мужик посыпал нам штуками, чтобы не скользило. Ну, прикольненько. Нью-Йорк мой 3-й раз. Ну, что могу сказать. Работать здесь лучше, чем отдыхать. Нам такой Нью-Йорк не нужен. Еле автобусы пролезают, и то один круг пришлось сделать из-за уборочной машины. Как я вам уже сказал, успел сказать, оказывается. Идет война всех против всех. Человек воюет с природой, в то же время с самим собой. Значит, надо вылезти вот так вот. Машины застревают, люди в сугробе ползают по колено. Да. Сейчас вы можете почувствовать вкус этой работы. Уже почти завершаем. Вот как бы горка, и просто с нее катишься. А ты прыгаешь вниз в обрат. Коробочка достаточно тяжелая, там фишечки. И я поехал туда. И приехал, ребята. Снова я. Здрасте. Вот эти перчаточки реально спасают, потому что они прорезиненные. Я просто протираю весь снег с рампы. А так, конечно, это вообще зрелище. О, видите, прям скатишься просто. Ну что вам сказать, ребята, это, конечно, стихия, но видали покруче. Причем
будучи в Москве, когда такой снег идет, ты как бы, ну, снег идет, блин, сильный снег идет. А у них конкретно это шторм, и все, и там типа национальная тревога, вон, куча спецтехники выезжают. Короче, конечно, вон, видите, я не знаю, добровольцы, нет, короче, все работают. Приятного мало, прямо скажем так, гулять. Вон, небоскребы знаменитые. Вот, но мы не в самом-самом театральном даунтауне, но в 5 кварталах от нас находится парк, где белочки, помните? Во всех фильмах можете видеть. Так, короче, вот такая вот экскурсия. Ноги мокрые, но благо еще не так холодно, как могло быть. Не так холодно, но я могу сказать однозначно, что люди здесь вежливые, пипец. Чувак подходит к двери, начинает ломиться, я говорю, куда ломишься? Он говорит, я вам хотел открыть. Блин. Я понимаю, что здесь вот именно Барышников, если свою студию делал в этом, в балетную студию делал в Лос-Анджелесе, у него ни хрена не вышло. Мне кажется, здесь в Нью-Йорке как раз можно открывать театральную студию, потому что, во-первых, издание, видите, здесь все живут рядышком, как в Москве, там плотно населенно. И театральный город такой, культурный, блин, пипец. Ну, вроде отмучился, клиент не обидел, машина пробуксовывает, вон, видите, уже везут кого-то. Эти машины, вероятно, хотели выехать сегодня куда-то. Вряд ли. День у работников аэропорта JFK. Вы видели когда-нибудь такое табло, на котором написано cancel, все отменено, какое там путешествие, какие там взлеты. Поехал я в гостиницу, короче. Ну, мне везет, конечно, вообще. То в гостинице один, то на этом крейсере с Марселем один, то сейчас вообще весь JFK аэропорт абсолютно пустой. Ну, как бы там кто-то полицейские снуют, тепло одевшиеся. И так работники уже собираются домой потихоньку. Такие вот дела. Only you, just to make me happy. Лайк, подписка, колокольчик мне. Чувак, вы видите, на стенку лезет. Вот так это выглядит. Чтобы вы знали, понимали. Вот так они гуськом ездят. Ну не сказать, что они так врасплох застаты. По-моему, так все готовы. Это, знаете, у нас в России бывает так, что типа, о, неожиданно зима наступила. А тут нет, так чистит все. Прекрасно. Метро не работает. Причем самое забавное, что похоже, только начинается все. Как бы это только разминка была, а вот сейчас еще ветер прибавляется ко всему, видите, рвет пакет, такси линия пустая, я первый, но и такси нету. Теперь застрял, похоже, тут, вот проход, Представляете, на аэропорту JFK, самый центральный баскетбольный корт, видите, прям. Кто в него играет? Это для тех, кто типа застрял, кто летит куда-то, или это для работников? Интересно. Не, ребят, я просто офигею. Представляете, какие здесь люди? Охренеть. Я здесь был, вот неделю жил, и по сравнению с Россией мне показалось, что это, ну, обычно это как бы, ну, такая Америка, чуть получше экономические условия, а как бы все люди, как в России, там, знаете, такие все грустные есть. И это... Блин, ну я сейчас только понимаю, будучи в Лос-Анджелесе, насколько в Лос-Анджелесу насрать на каждого. Вот сейчас, представляете, мало того, что мне сказали неправильный путь, я иду назад, мужик в Лос-Анджелесе 100% бы никто меня уже не окликнул. Типа, спрятали глаза и смотрели бы в окошко. Типа, все, я ему сказал, он ушел, все, не вернулся. А тут, представляете, мужик подогнал и говорит, слушайте, там не работает, тогда идите сюда. Тетка сейчас здесь, она и вообще никто. Она вышла, спросила мужика какого-то, не подвезет ли он меня, или, скажем, он вообще просто... И, короче, она говорит, я вас сейчас еще с вами, типа, через 5 минут, типа, еще. Просто она работает, она не имеет отношения к security, она просто
Нет, ну просто, представляете, какие человечные люди, охренеть. Здесь не так, как, знаете, в Лос-Анджелесе сказал, и забыл, отключился. Здесь, блин, понимаете, привязка, решение ситуации, развязка. Иначе люди здесь видят, я насколько вот сколько вот сегодня со всеми сталкивался, все вот так. По-человечески здесь очень, очень вообще колоссальная разница. Просто я в шоке на самом деле. Может быть, конечно, это вот такое погодные условия влияют, но по сравнению с Лос-Анджелесом, где на вас, на каждого насрать, да и на себя там по большому счету многим насрать. Здесь как-то, знаете, вот прям вот, так, знаете, прям вот цепко как-то люди вот так вот общаются. Я такой в провинции глубоко видел, он мой шаттл едет куда-то, приедет. Я вообще только что чуть в бомжа не превратился. Я просто пою песню тому, что в американских метро в Нью-Йорке есть вот эта вот штука вот, зарядка. Так или иначе, если вы поищете, то вы найдете вход. Иначе просто у меня сел телефон, я вызвал лифт, у меня оставалось там 3%. Запутался в проводу. Короче, у меня 1% остается. Я сажусь в машину, чувак говорит: о, не, я в Нью-Джерси не поеду, потому что я обратно 3 часа возвращался. Блин, а у меня все, телефон садится. И я все, вызвал другого, а он пока грузился, бым, все, пропало. Короче, чуть вообще вот так вот бомжом тут это, представляете? А что делать? Транзиты никакие не работают. Я так подъехал, потому что $150 стоило из JFK в Нью-Джерси. Как бы лифт, Uber, я такой подумал, ну ладно, у меня время есть, проедусь, вот так вот проехался. У меня и компьютер был заряжен, и пауэрбанк, что-то все село. Так что, ребят, вот такие приключения. Вообще, вот реально, да, вот деньги есть, телефоны есть, эти как бы кошелек есть, все, карты есть, а ты не поедешь. Не работает транзит сейчас, перекрыто все. Ни внешнее сообщение, ни вот только вот подземное метро. Нью-Йоркское метро. Короче, вот. Ладно, сейчас вызову, поеду уже в гостиницу. Ну вот и подходит к концу мое приключение. Все, добрался до гостиницы благополучно. В теплоте, в тепле. Забывать. Принять вам, выпить чашечку кофе. Вот в таких погодных условиях приходится ехать. Кто считает, что я не герой, дополнительно, смотрите, вот такая погода. Мало того, что надо доехать сегодня, у меня дворник сломался. Опа, и он замерзает. Все, как быть? Андрюха не растерялся, видите, стропа идет мне в руку. И я дергаю стропу, опа, вернул на место. Опа, вернул на место. Маленький просвет появился, можно видеть. Едем дальше, до Нью-Йорка остается полчаса.